Добрый день, вы находитесь на канале Татьяна Мин, Astrology и Тарот. И это Таро-прогноз для знака зодиака Скорпион на декабрь 2022 года. Что ждет всех скорпионов в декабре? У меня в руках египетская колода Таро Нефертари. И также сегодня еще мы будем смотреть карты из колоды Декамерон и из колоды Moonology. Я, как обычно, достаю 6 карт, потому что это соответствует 6 осям зодиакального астрологического круга и рассматривает все стороны жизни человека. Итак, что ждет скорпионов в декабре? Первая карта. Двойка пентаклей. Многие скорпионы не могут сделать выбор, который связан с партнерскими отношениями. Какой конкретно это выбор, мы сейчас еще будем смотреть, потому что это могут быть как два партнера, так и выбор между партнерством и материальными какими-то благами. Может быть, вы выбираете партнера себе более обеспеченного, более самодостаточного, вы ищете такого человека. Может быть, вы думаете, хватит ли у вас средств для этого партнерства. Здесь вы в чем-то не уверены. Может быть, вы не уверены, стоит ли вам вступать в брак или вообще стоит ли вам вступать в отношения. Потому что двойка пентаклей именно в этой колоде это такая несколько праздная карта, как веселье. И, возможно, некоторые скорпионы не хотят здесь оставлять свою какую-то свободную, веселую, независимую жизнь. Не хотят, может быть, делиться своими финансами с кем-то. Но давайте посмотрим, что нам дальше с карты скажут про это. Семерка кубков. Интересно, потому что это финансовый сектор. И здесь у вас выбор. То есть определенно вы можете думать о вашей работе, о ваших дальнейших заработках, как вам лучше, где вам лучше получать доход, какой-то может быть доход, да. У вас есть выбор, но вы не уверены, вы подходите к выбору работы и к трате ваших финансовых ресурсов как-то очень эмоционально. То есть вы выбираете, например, вашу работу, профессию не с точки зрения того, насколько она хорошо будет оплачиваться, а с точки зрения, насколько вам нравится будет эта работа, что-то вас привлекает там. Но, с одной стороны, нельзя сказать, что это неправильно, потому что это же тоже очень важно, вот этот климат, который нас окружает в рабочей атмосфере. Да? Также эта карта семерка кубков у некоторых говорит, что вы будете заняты какой-то очень творческой деятельностью, может быть, в сфере искусства, моды, красоты. Либо у вас на работе будет какая-то ситуация выбора, а если это вообще не связано с работой, то это может быть выбор в финансах, например, в каком банке взять кредит или где открыть счет, или даже, если еще более глубоко, пойти, да, в этот 8-й сектор, да, тут уже 8-й, 12-й, как бы ось, и здесь это сексуальные отношения, то есть вы не знаете, что вам нравится в сексуальных отношениях, что вам нравится именно с этим партнером делать, или вообще с каким партнером вы хотите быть, стоит ли вообще вам вступать в сексуальные отношения с этим партнером, что-то вот такое, какие-то такие мысли, даже у кого-то, может быть, страхи решиться на что-то более важное, не пострадают ли от этого ваши деньги, финансы, ваша самооценка, какие-то другие дела, может быть, партнерские отношения. Интересно. Десятка мечей в этом секторе общения говорит о том, что, возможно, у вас прекратится какой-то цикл переживаний, тяжелых мыслей. Может быть, вы долго думали о ком-то или о чем-то, ситуация не решалась. И здесь уже она близка наконец-то к завершению, потому что десятка мечей все-таки, это как вот окончательная точка, да, которая, может быть, еще не совсем вам понятно, как дальше действовать, но здесь может быть, что ссора какая-то у вас, может быть, была в прошлом, например, с братом, с сестрой, с родственниками, либо с младшими какими-то родственниками, соседями. И вот сейчас, вот в декабре, вы поймете, что, наверное, уже не стоит дальше продолжать искать какого-то общения с этим человеком, да, с этой группой людей. Наверное, стоит уже закончить эту ситуацию. Может быть, вы ждали ответ какой-то документальный по поводу каких-то юридических вопросов. И этот ответ, который придет, не очень удовлетворит вас, вы можете переживать, потому что часто это может быть ответ «нет». Может быть, вы не смогли купить какое-то транспортное средство, ваша поездка не состоялась, вы не получили в срок какой-то документ или лицензию. Для кого-то не очень успешно будут дела идти с экзаменами, с учебой.
не так быстро вам удается выучить какой-то материал, подготовиться. Вообще с людьми общаться вам в декабре может быть тяжело. Либо вы просто чувствуете, что вас недопонимают. Все, что вы не говорите, все, что вы не делаете, все как-то проходит впустую. Нету продвижения никакого. Но это, кстати, может быть еще в декабре, потому что не забывайте, да, что у нас Марс идет сейчас в Близнецах в обратном движении. Близнецы – это знак общения. Хоть для вас, конечно, Скорпион – это 8-й сектор, а не там, 3-й, например, но в любом случае это может влиять, и вам может казаться, что ваши дела не двигаются, договоренности нарушены, но со следующего только года, когда Марс уже окончательно выйдет из знака зодиака Близнецы и пойдет вперед, тогда у вас, может быть, эта ситуация продвинется. Кубковый рыцарь выходит в 10 секторе. Здесь у нас уже были кубки, да, вот в этом 2-8 доме. Какое-то новое начало по работе, я думаю, что многих скорпионов ждет. Либо это какой-то новый виток в той работе, которую вы уже делаете, либо ваша работа доставит вам какие-то новые эмоции. Это очень интересно для тех, у кого работа связана с творческими профессиями. Здесь у вас могут быть какие-то новые направления, идеи. Для кого-то, конечно, эта работа, которая заставляет вас, дает вам какие-то эмоции. Вообще ваши деньги, ваши доходы будут зависеть от того, насколько вы в душу вложили в эту работу, насколько много вы эмоций туда потратили. Вообще Скорпион – знак воды, так что, в принципе, здесь у вас это не должно для вас быть чем-то таким очень сложным, как, например, для знаков Земли, да, вы можете быть эмоциональными, и вот эти эмоции здесь вам даже могут помочь как-то заработать, как-то улучшить отношения с вашим начальством. Может быть, даже вы как-то так сблизитесь с вашим начальством, что ваши отношения перейдут в разряд дружеских, вы можете как-то веселые какие-то корпоративы, дела, вечеринки, даже что-то такое может быть. Либо просто, если ваша работа творческая, то здесь определенно какой-то успех, какие-то новые предложения. Но еще этот сектор означает наш дом, место жительства. И вот здесь кубки не самая благоприятная карта. Она может говорить, особенно в союзе с 7, да, кубков, о том, что вы не можете определиться, где вы хотите жить, или какое жилье купить, или, может быть, у вас что-то нечетко идет в купле-продаже вашей недвижимости, либо ту жилье, там, квартиру, которую вы снимаете, хотите купить, или что-то там, еще какие-то есть подводные течения, которые вам нужно выяснить. Они, кстати, могут и выясниться у вас по десятке, да, мечей здесь. Будьте осторожны, потому что кубки не очень благоприятны для траты денег на то, на что вы не уверены. Вы можете очень эмоционально повести себя в каких-то очень важных таких финансовых вопросах, например, приобрести какую-то землю, недвижимость, и вы потом можете только узнать, что вас обманули или что-то там такое скрытое, что вы до этого не знали. Вот это и как предостережение всегда у водных карт. Еще одни кубки, здесь уже 10 кубков в 5 секторе. Ну, это какая-то радость в семье определенно. Вы будете праздновать, конечно, у нас впереди Новый год, Рождество. И это может быть какая-то новость в вашей семье, может быть пополнение, кто-то будет ждать ребенка, может быть это лично в вашей семье даже. Очень возможно, что кто-то из скорпионов узнает о том, что вы станете папой или мамой, а еще о том, что ваши дети женятся, дети, внуки. Ваш бизнес тоже может процветать, если вы им занимаетесь. Здесь у нас уже это были, тут у нас такие предпосылки. Может быть, вы начнете вести какой-то совместный бизнес или бизнес для семьи. Опять же, кубки, да, это творческое начало. Вы можете начать вести бизнес с вашим партнером. Как-то вам здесь вообще очень хорошо прислушиваться к своей интуиции, к своим желаниям. Ваши мечты могут сбыться. Если вы особенно давно мечтали встретить какого-то человека, такого партнера, будущего партнера вашего в жизни дальнейшей, вы можете встретить именно в декабре, потому что кубки, 10 сектор, да, и кубки здесь, 11-й, 5 сектор, хотела сказать, это наши любовники и любовницы.
кто-то среди друзей или в каких-то других местах социальных. Может быть, ваша семья познакомит вас с кем-то, и вы очень быстро поймете, что этот человек может быть вам больше, чем просто друг. Интересно, это может карта говорить о том, что ваши друзья вам как семья, и вы с ними чувствуете себя как в семье. А может быть, ваши друзья вхожи в вашу семью, какая-то дружба с семьями, да, ваши дети дружат с вами. Но это прекрасная семейная идиллия, какая-то радость в семье, как я уже и говорила, радость, какие-то новые приобретения. Еще кубок, это уже туз чаш. И это, так как у нас здесь так много чаш, да, и здесь еще 12-й сектор, который, в общем-то, отвечает за 12-й водный дом, я могу сказать, что многие скорпионы будут влюблены. Это любовь такая безусловная, когда вы понимаете, что этот партнер делает вас лучше, определенный покой, у вас даже может состояние здоровья улучшиться от этой влюбленности. Это может быть свадьба у многих скорпионов. Причем даже такая свадьба не слишком может быть шикарная, да, потому что в 5-м секторе, ну хотя нет, 5-й сектор иногда очень ярко празднуют люди. Это какое-то новое начало в любви. И еще это что я хотела сказать? Такой месяц покоя, идиллии, счастья, медитации, как будто обретаете какой-то определенный покой и радость. Так, а что нам скажет карты из колоды Декамерон? Что еще ждет скорпионов? И вот можно еще пояснить, что это значит, этот выбор здесь, да, двойка пентаклей. Паж пентаклей и рыцарь чаш. Интересно. А если еще взять одну карту? 8 мечей. Вы будете искать или воспринимать себя и своего партнера как любовь, влюбленность, романтику. Вы как будто бы откроетесь чувствам. Но финансовые, денежные вопросы как будто бы уйдут на второй план. Они не будут вас так увлекать. Может быть, вы наконец-то перестаньте думать о деньгах, как в выборе партнера, так и вообще по жизни, да, потому что скорпионы, кстати, могут много думать о деньгах, ведь это финансовый знак. Ось телец скорпион – это ось финансовая в гороскопе. И здесь, наконец-то, вот по 8 мечей вы как бы, скинете с себя какой-то груз ответственности, груз заработка. Вам, может быть, вы возьмете отпуск, либо, наконец-то, вы, может быть, обретете такого партнера, который возьмет на себя часть финансовых обязательств. Какое-то облегчение вас ждет, я так думаю. И прежде всего это связано как с вашими, конечно, личными отношениями, но так и с вами самими, как бы с вашим эмоциональным состоянием. Здесь очень будет влиять ваше эмоциональное состояние на ваши заработки. У вас даже будет возможность выбирать, куда потратить деньги или что вы хотите. Вам как бы судьба, Вселенная дает вот такой выбор. Кубки – это вообще как рука Господа, я бы сказала. А колода Monology, что ждет еще скорпиона, что скажет новая луна в знаке зодиака Дева и голубая луна. Голубая луна – это какое-то редкое начало, то, во что вы не можете поверить, а это может произойти. И это еще относится к 11-му сектору гороскопа, который здесь у нас представлен сектором семьи. Может быть, это какая-то радость неожиданная в вашей семье. Новая луна в знаке Девы – это какая-то новая жизнь в том плане, что новая рутина, новый распорядок дня, новая диета, новая кухня, новая обстановка вокруг вас, новое домашнее животное, новый климат в жизни. И вот здесь у нас уже был туз. Тузы тоже часто дают какое-то новое начало. И здесь у вас туз кубков. Дева и рыбы, да, вот здесь вот кубки. Это одна и та же ось. Поэтому здесь у вас какое-то очень внутреннее обновление. Кстати, это может быть исцеление от какой-то болезни. Может быть, вы найдете хорошего врача прекрасного, который наконец-то поставит вам правильный диагноз и назначит верное лечение или успокоит вас, что у вас на самом деле нет никаких диагнозов, и вы половину себе придумали, да, что это было психосоматическое заболевание, нереальное. Что-то вот такое может быть. И по новой луне в Деве это обновление вашего организма, это забота о себе, об окружающих. Поэтому тоже очень интересно
очень много благоприятного здесь, Скорпионы, для вас. Поэтому обязательно напишите в комментариях, что вы принимаете все самое лучшее, что дала вам Вселенная в этом раскладе. Я желаю вам всего самого замечательного, прекрасного Нового года, любви, счастья вам и вашим близким, много радости в вашей семье, как по десятке кубков здесь. И до встречи на моих новых видео. Всем пока!